Всем привет, друзья, с вами я, Лорик, и мы будем играть в... Я забыл. Ладно, будем играть там, где надо прятаться. Знаете, это Пози играл. Все, надеюсь, знают Пози. Кто это такой? Это же легенда. Это, наверное, богатый в Роблоксе из русских. Просто... Угу. Я уже тут сразу по домикам тут стал. Я вообще подумала, что это кислотный дождь, но это песчаная буря. И нам надо как-то выжить. Вот видим пчела, как он там стоит. Куда бежишь? Ты хочешь спасти своего друга? Нет, не делай этого. Ай, у меня крыша сломается. Вот там вообще какой-то нубик лысый стоит. О, я над крышей. Тому челику вообще все равно. Почему ему все равно? Нельзя попадать под вот эти. Угу. Почему они-то не боятся? Меня попадает, Я умер. Давайте приступим к следующей катке. Опа, и мы начинаем. Угу. Это та же карта. Давайте пойдем, очень, чтобы было весело, пойдем на вот эту штуку, мы же веселимся. Так, я уже сел. Ну, мы катимся здесь. Так, а что будет, если я здесь так буду стоять? Интересно, что же будет за аномалия? Так, сейчас к нам зайдет мой брат. И я сейчас увидела, что это за катастрофа. Это смертельный вирус будет. Ого. И сейчас он будет издавать специально, наверное, лишние звуки. Которые мышкой будут мешать. И вот что с нашей качели? Что он делает? Он что, дурачок? Что ли? Вот что, качок какой-то, как он нашу качели укачает? Я смотрю на вас. А смертельный вирус это... Я смотрю на вас. А смертельный вирус это... Как понять, в общем? Ликанье мышки. Как это имба? Объясните мне. Да. Почему вирусный вирус? Да никто не погиб даже, я не понимаю. А как им можно было умереть от вируса? Вот там был вирус, ну окей. Вот у нас на всю тут уже появился вирус, ну окей. Долго здесь качаться уже буду. Я что, качок какой-то? Сейчас я как покачаюсь вот так вот, дыдыш. Блин, я рассыпался. Следующая карта Lucky Mart. Давайте я вам покажу обзор. Я буду показывать обзор на своего брата. Вот брат мой, которому я донатил 250 рубаксов, он вообще офигел. Я ему купил еще кроссовки, он мне говорил, зачем я купил? Вот, обзор на брата. У него смешная улыбка вообще. Угу. Он еще кашляет, я буду пытаться... Нет, это Вилшисов сказал. Я буду пытаться залезть куда-то наверх. Давайте наверх. Я тоже наверх. Давай, иди сюда. Оп. Оп. Понимаю. Это кислотный дождь, Илюша. Наоборот, выжили. И да, моего брата зовут Илюша. Сережа, я Катюшка. Надо спрятаться сюда. Вот что, зачем я вылез? Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Какашечка. Я сейчас сдохну. Хилиться не могу. Что, залез? Нас тут трясет. Ты под маленькой крышей, я в тумбочке. Ты посмотри, я под тобой. Вот я возле тебя. Ты возле меня. Ты умираешь. Меня робот прижал. Я не умираю. Ты умираешь, потому что... Надеюсь, тебя сейчас кто-то толкнет, и ты упадешь, и тебя убьют сразу. А вот мы выжили. Так, сейчас не будет слышно моего брата, потому что я ушел. Это танки, вертолеты, самолеты, карманы. Все есть, что мне надо. Их разорвало, круто. А пока как так? Печалька. Я буду слышать все, что говорит брат, но вы не будете слышать. Землетрясение. Угу.
Что Круто. Кумалала, кумалала, хачпу. Эй. Кумалала, кумалала. Боже, что он будет писать в чат. Он начал писать в чат. Круто. Угу. Так. Будем ждать, пока все закончится. Закончится. Я вот когда давно играл, я хочу, чтобы добавили, чтобы можно было следить за другими игроками. Вот так вот кнопочка смотреть. Ну и все. Ты чё? Оверап какой-то. Да чё? Я второй раз погибла, да еще игра не началась. Ладно, я приду, когда начнется новая игра. И вот мой брат выжил. Ебой, он написал. Это я сейчас выпал. Так. Не знаю, что в этой школе делать. Наверное, надо спрятаться. Так, я же здесь сижу. Угу. Смертельный вирус, круто. Избегать надо такое. Окей, я буду сам здесь сидеть. Меня тут пытаются уже убить челики с вирусами. Потому что чел с вирусом, наверное, хочет бежать. Либо он нормальный. Наверное, он нормальный. Мне нужно вообще сбежать в куда-то в другое место, потому что они сейчас будут пытаться всех киллять. Он сейчас на меня пойдет, да? Нет, не пошел, он ненормальный вообще. Это круто. Отрезать тот, что не приходили. Ну, тут есть хотя бы один русский. Ну, 100% есть. Или, наверное, англичане, они ж нормальные, они ж не как-то вот эти украинцы, русские, там, токсики. Англичане, они почти не токсики. Так, мы тут уже на заправке. Угу. Не знаю, что делать, но я здесь под столиком. Мне тут здесь легко просто быть. Это $300. Так, землетрясение. Выйдите на улицу, если вы держите подальше от высоких зданий. Круто. Я умер самый первый. Мой там уже брат орет, что с моим ФПС? Не пон. Что с моим ФПСом? Наверное, надо убрать 60 ФПС только. Надеюсь, вам будет прикольно с таким ФПСом быть смотреть. Мне это нормально. Я сейчас верну. И я вернусь, когда начнется новый раунд. Так, надо сделать глоток колы. Что это? Какая-то новая карта? Угу. Этой карты. Давайте мы залезем наверх. Куда вы лезете? Вдруг цунами.
Так. Не знаю. Говорите. Илюша! Круто, я задал самым первым. Так, я знаю, чего погиб брат. Он умер от этого. От метеорита. Вот, смотрите, он такой идет, и в него метеорит такой будыш. Вот, смотрите. Кто выжил? Так, вот аквапарк. Так, вот здесь. Есть штука, я не знаю, куда слезать, что делать здесь. Но надеюсь, нам что-то тут пригодится. Да, и я умер от того, что... Угу. Держать дистанцию от огня. Круто. Девочка, что мне это все? Когда будет нормальная игра? Представляете, я единственный сдох. Единственный. Представляете, вот этот дебил, он стоял на той рамке, кайфовал. А я сдох. Угу. Понимаете, да? О, конечно, радужная поездка. А это же вас там до туда дойду. Угу. Так, я уже еду. Плывем. Интересно, что это будет за катастрофа? Кислотный дождь! Нет, кислотный дождь! Да нет, только не это! Кислотный дождь! Мы сейчас свалимся. Там одна кабина шлепнулась. Так, нам придется выжить от кислотного дождя. У нас единственная кабина почти, которая свалилась, да? В нашей кабине еще ничего не было, но я сейчас накаркаю, и у нас все будет дырка. Угу. Вот что я ей говорил. За что мне это все? Угу. Вот там брат стоит с лол хп, у меня почти полная. Угу. И вот это он лошок, конечно, пытался на меня. У меня еще вообще все нормально. Не. Опа, я выжил. Да. Ну, вот надеюсь, я еще поиграю в этот режим. Это конец этого видеоролика. Набирайте 3 лайка, либо 2. Давайте 2, потому что 3 вы не наберете вообще. Всем удачи, всем хорошего аппетита и всем пока.